Я слушал об Измаиле. Un es nodomāju, man tāds salikās tāds teiciens kopā, tāds atcerējos. И я такое, как поговорку вспомнила. Saka, kad katram cilvēkam ir skapī vairāki skeleti. Говорят, что у каждого человека в шкафу несколько скелетов. Можно сказать, у нас есть Измаил, diezgan arī vairāki droši. У нас, можно сказать, тоже в шкафах Laiksings несколько Измаилов. Есть пора вытащить их. Un es ticu, un es jau tagad varu teikt, zinu par šiem gadiem, kamēr mēs esam tādā labā sadraudzībā ar Orenu un viņa kalpošanu. Я знаю и верю за это время, пока мы в содружестве с Ореном. Kad viņi atved no šīs zemes atklāsmes, atved, tiešām. Потому что они привозят откровение с этой земли. Un vienkārši, kas tic, tas dabū. Кто верит, тот получает, кто не верит, тот не получает. Kas tic, tas dabū. Кто верит, тот получает. Kas netic, tas nedabū. Кто не верит, тот не получает. Именно так. Ja, tāpēc viņi nav nekādi pārcilvēki, nav kaut kas tāds īpašs. Они не сверхлюди. Bet atklāsmes ir īpašs. Но откровения особенные. Tas ir kaut kas cits. Это что-то другое. Tas ir kaut kas cits. Tas ir kaut kas cits. Это что-то другое. Tu pieņems viņu kā sūtīto. Ты примешь его как посланного. Un es ticu, ka tā ir īpaša lieta mums. И я верю, что это особенное un man дело. Ar šo draudzi un ar šo Jeruzalem saista atklāsmes. И меня с Иерусалимом связывает откровение. Šī atklāsme no Ezras grāmatas, es viņu varbūt atkal pirmā nodaļa. И первая глава. Un es ticu, ka šie cilvēki sāk braukt uz Latviju nevis tāpēc, ka viņiem kaut ko šeit citu meklētu. И kā верю, vien to, lai kalpot cilvēkiem. Что они приехали, эти люди, в Латвию, чтобы служить людям и не что-то другое искать. Lai palīdzētu mums ieiet atklāsmē. Чтобы помочь нам зайти un atver tagad Ezras pirmo nodaļu. Un tur ir rakstīts par to, praktiski par to laiku, par ko šodien Orens runāja. И там разрезно. Говорится о том времени, о том, что проповедовал пастор сегодня. Tā, un tas ir tas Persijas kīra valdīšanas laiks, ķēniņš no Persijas valda. Это когда владычествовал этот царь Кир. Tas ir tas, par ko runāja Orens. Это то, о чём говорил Орен. Un lai piepildītu tā, tad valdīšanas pirmajā gadā, lai piepildītu tā kunga ar Jeremijas muti teikto vārdu, tas kungs pamudināja Persijas ķēniņa Kīra garu tam, lai viņš tika izziņot savā valstī šādu rīkojumu. Turklāt vēl ar īpašu rakstu noteikdams. Первый год Кира, царя персидского, в исполнение слова Господня из уст Иеремии, возбудил Господь дух Кира, царя персидского, и он повелел объявить по всему царству своему словесно и письменно. Tā saka Persijas ķēniņš Kīrs. Tā gavrīt Kīr cēr persidskī. Tas kungs debesu dievs man ir devis visas zemes valstis, un viņš man ir pavēlējis celt namu viņam Jeruzalemē, Jūdas zemē. Все царства земли дал мне Господь, Бог небесный, и он повелел мне построить ему дом в Иерусалиме, что в Юдее. Un tu esi viena no šīs valsts. No šīm zemēm, no šīm valstīm. И ты являешься частью из этих земель, которые Бог дал. Un šīta Jeruzalēmas draudze, un viņi kā sūtņi atbrauc uz šejieni. Они как посланцы приезжают сюда. Un mēs pienesam ziedojumu. Мы приносим пожертвование. Un viņi aizved un izpilda šo te vārdu, piepilda. И они едут и исполняют это Saprot? Слово. Материализуют. Viņi brauc nevis tāpēc, ka viņiem vajag naudu. Они приезжают не для того, чтобы, потому что им деньги надо. Bet lai mēs piepildītu. Чтобы lai mēs piepildītu. Чтобы мы исполнили. Lai mēs piedalītos tajā celšanā. Чтобы мы lai mēs būtu klāt pie pēdējām atklāsmēm reāli. Чтобы мы реально были последних откровений. Un šī ir tā rakstvieta, kas man saista ar Orenu. И это то местописание, которое мне связано с Оренем. Es nezināju, ka tā viņam ir atklāsme. Я не знал, что это его откровение. Daudzi šeit runāja savādāk. Многие здесь говорили Bet tas, kurš bijis ir Izraēlā. Но тот, кто был в Израиле. Saprot, cik lieli meli. Понимает, насколько велика ложь. Ir tas, kad cilvēki no Izraēlas brauc uz šejien
valkt ziedojumus. Tas ir что смеклый. Люди из Израиля приезжают сюда собирать пожертвования. Tas tiešām ir смеклый. Ja jūs zinātu, смешно. Cik mēs varam savākt ziedojumus? Вы знаете, сколько мы можем собрать пожертвований? Дорога дзīve ir Izraēla. И насколько дорога жизнь в Израиле. Tā tiešām ir dārga zeme. Это дорогая страна. Saprot? Mums ir dota žēlastība piedalīties tajā. Un nam danā blagodāt участвовать. Viņiem ir dārgāk te atbraukt un aizbraukt, nekā mēs savācam ziedojumus. Им дороже приехать и уехать отсюда, чем мы собираем. Mēs piedalāmies svētdarbībā, saprot? Мы участвуем в священнодействии. Un te Dievs mūs savāc kopā, mums ir kaut kāds iemesls, kāpēc mēs esam šodien šeit. И Бог нас собрал, есть какая-то причина, почему мы сегодня. Pagriezies pēc otru pasaka, tu esi īpašs. И можешь повернуться к кому-то сказать, ты особенный. Tu esi brīnišķīgi radīts, un tu esi īpašs. Ты создан чудесный, ты особенный. Un Dievs tev redz. И Бог тебя видит. Un viņš tev grib aizsniegt. И он хочет достигнуть тебя. Un viņš grib padarīt tev vēl īpašāk. Он хочет тебя сделать ещё особенным. Viņš grib, lai tu piedalies viņa darbā. Он хочет, чтобы ты участвовал в его деле. Tu esi izredzēts piedalīties viņa darbā. Ты избран, чтобы участвовать в его деле. Tu esi izredzēts piedalīties viņa darbā. Ты избран, чтобы участвовать в его деле. Saprot? Понимаешь? Tas ir īpašs. Это особенно. Es visu nelasīšu. Я все не буду читать. Tu palasīsi pats tālāk. Ты сам сможешь почитать. Un te vēl ir teikts. И здесь еще сказано. Un ikviens, kas... Nē, pagad. Un ikviens, kas palicis, 4. Pants, un ikviens, kas palicis dzīvajos, lai viņa dzīves vietā turienes ļaudis pabalsta ar sudrabu un zeltu, ar mantām un lopiem līdz ar labprātīgiem ziedojumiem Dieva nāmām Jeruzālēmē. Kur ir Orana draudze? A vsie astavšīsi va vsiek miestāk, kde vy tot nie žil, pusti pamogot jemu žiteli miesta tavo serebrom i zolotam i inim imuществом i skatom i доброхотным деянием для Дома Божия, что в Иерусалиме. Приходит последнее время. Un Jeruzalemē vajadzīgi lūkšanu nami. И в Иерусалиме необходимы дом молитвы. Jo jūdi sāks atgriezties. Потому что иудеи sagatavot šo vietu. И мы можем участвовать, приготовить это место. Pat ja mēs ar savu ziedojumu salmiņu aiznesam, tinat kā putns ceļ ligzdiņu. Знаешь, salmiņš. Если мы даже соломинку отнесём или веточку, это как птица гнездо создает. Bet mēs esam aicināti. Но мы призваны. Un mēs to izdarām. И мы это делаем. Mēs esam paklausīgi Dievam. И мы в послушании. Tāpēc es tev gribētu, lai tu tagad šajā svētākajā klātbūtnē. Чтобы я хотел, чтобы ты в этом присутствии Духа Святого. Kur Dievs ir daudz darbojies pie mums. Где Бог много работал с нами. Es zinu, ka Svētais Gars spēcīgi darbojas šovakar šeit. Я знаю, что Дух Святой сильно работает в этот вечер. Tad, kad Orens teica, Dievs kaut ko te dara tagad. Когда Орен говорил, что Бог что-то делает здесь. Tieši tajā brīdī. Именно в тот момент. Es sapratu. Я понял. Tas bija tā, ka mums šeit jātais ir. Что нам надо открыть здесь. Svētdarbības konference. Конференция священнодействия. Es teicu Dievam, es dodu šo vietu. Я говорю Богу, я даю это место. Lai brauc kalpotāji. Пусть приезжают служители. Un veselu sestdienu. И целую субботу. Trīs dievkalpojumi. Три служения. Kalpojot. Vārds lūkšanas, aizlūkšanas. Vārds lūkšanas, aizlūkšanas. Slavēšana. Поклонение, молитвы. Я буду сватиться, мы спеплодисим до отвара, что этого ветра красного. Мы можем наполнить здесь место больше сидящих. Ветер спеткся. Места будет хватать. Главное, чтобы будка скалпа. Главное, чтобы было кто служит. На будка с алкст. И чтобы были жаждущие. Кас брауц. Кас меклэ. Которые приезжают, которые ищут. Что ты не рипаешь лет? И сегодня особенно. Ты вор пепелдит педаю лайку от класс. Мы даус кас ирмусирокас. Ты можешь исполнить откровение последних времен. Ты вор упор нацун, ты парад. Ты же ты приходишь и показываешь. Дарей то, кого Девс тугрит. Я хочу делать то, Бог, что ты говоришь. Я хочу быть твоим сыном или дочерью по-настоящему. Я хочу быть твоей сыном или дочерью по-настоящему. Мне патика, как Израиль свестнец тейца. Мне понравилось, как посол Израиля говорила. Виня тейца, мы мус сауц дашкарт пар изредзатием. Евреев называют избранными иногда. Bet viņa teica, kad viņi, mēs neesam labāk par citiem. Мы не лучше других. Mēs neesam kaut kādi pārcilvēki. Мы не сверхлюди какие. Bet mēs esam no Dieva izredzēti būt par cilvēkiem, kas paklaus viņa vārdam. Но мы избраны Богом быть людьми, которые послушаются его слову. Mums ir cik vien labi var jāpiepild viņš. И нам это как можно хорошо исполнить надо. Так я то есть пивенуюсь Израиль Девам, он ту гайд на винь, ту луц винь. Если ты присоединился к Богу Израиля, и ты молишься и ожидаешь, то центрешь шоден пепудит винь грибу на севс, на саус. То постарайся со своей стороны исполнить его волю. Он пенес виням. И принести ему Абель упор. Жертву Авила.
Abiļa, jo Dievs šeit ir, svētais gars šeit runā. Duhs svētojas dievs. Nerunā ar savu prātu šodien. Не говори сегодня со своим разумом. Runā ar svēto garu. Говори с духом Šī святым. Būs svētdarbība. Это будет священное действие. Tu piepildi lietas, ko Dievs grib. Ты исполняешь вещи, которые Бог делает. Patiešām, kā Orens teica, viss jauns. И это, как Орен говорит, все новое. Dievs kaut ko īpašu dar. Бог что-то особенное делает. Amen. Amen. Nāc un piepildi to. Приходи и исполни.